Доброе утро, дорогие телезрители! В эфире главного национального канала передача «Новый день». И с вами Евгения Гурулева и Максим Гоголев. На календаре 29 октября, вторник. Сегодня отмечается Всемирный день борьбы с инсультом. А что это за болезнь и как ее избежать, мы поговорим сегодня в нашем эфире чуть позже. Расскажут нам квалифицированные специалисты. Да. Также сегодня отмечается Всемирный день врача ультразвуковой диагностики. Евгений, представляешь, есть такой профессиональный праздник? Да, представляю. Что такое УЗИ ультразвуковая? Да? Это УЗИ почек, сосудов матки, органов брюшной полости, глазного яблока. Сколько опасных болезней можно избежать, если ты пройдешь это УЗИ? Теперь понятно, что ты всегда здоров, раз не знаешь об этой специализации. Ну что ж, друзья, хочу напомнить, что вы можете передать привет своим родным, близким или даже поздравить кого-то, если напишите WhatsApp сообщение на наш номер. Внимание! 8 914 2 79 22 62. Мы ждем ваши сообщения. Да. Сегодня, получается, утром я выхожу из дома и, конечно же, первое, что делаю, это процедура убирания снега с машин. Да, сегодня вечером пошел снег, да, и он, по-моему, до сих пор идет. А какая погода ждет нас на сегодня, давайте узнаем сейчас. Сегодня в центральных Улусах минус 8, минус 17, днем минус 4, минус 7. В Заречье минус 8, минус 20, днем минус 5, минус 10. В южных Улусах минус 10, минус 11, днем минус 3, минус 4. В Вилюйских Улусах минус 15, минус 18, днем минус 5, минус 6. В Нижнеленских минус 9, днем минус 8, минус 10. В западных минус 14, минус 17, днем минус 7, минус 9. В Колымо-Индигирских минус 14, минус 26, днем минус 5, минус 23. В Янских минус 21, минус 30, днем минус 19, минус 22. Северо-западный минус 17, минус 21, днем минус 15, минус 20. В Якутске утром было минус 6 градусов, давление 749 атмосферного ртутного столба, небольшой снег. Ветер юго-восточный 3,8 метров в секунду. Температура воздуха, утром минус 10, минус 12. А днем ожидается минус 5, минус 7. Вот такая замечательная погода. Я думаю, сегодня нужно и обязательно прогуляться. Друзья, я хочу напомнить вам, что в следующем году мы отмечаем великую дату, 75 лет с момента победы в Великой Отечественной войне. И в честь этого НВК «Саха» запускает акцию «Фронтовые письма». Если у вас сохранились драгоценные письма ваших родных с линии фронта, пожалуйста, приносите их или их копии к нам на НВК «Саха» по адресу улица Орджоникидзе, 48, второй этаж, кабинет 201. Или можете отправлять на e-mail utro.nvk.saha@mail.ru. Да. Далее мы переходим в информационную службу новостей. В эфире новости расскажем о самых заметных событиях к началу дня. В студии Василий Радченко, здравствуйте. В селе Оленек ликвидировали пожар, в результате которого сгорела котельная. Первый зампред правительства Алексей Колодезников провел в Якутске заседание КЧС по происшествию. По информации, озвученной им на совещании, возгорание произошло накануне в 20 часов 10 минут по местному времени в котельной АСАУ. К ней было присоединено 29 объектов. Возгорание ликвидировали. По результатам осмотра насосная группа не пострадала. В рабочем состоянии находится и один котел, сообщил Алексей Колодезников. В ходе заседания приняли решение оперативно подключить энергоснабжение к насосной группе, чтобы обеспечить циркуляцию теплоносителя и в течение 2-3 часов запустить котел. По данным пресс-службы МЧС России по Якутии, в результате пожара огонь повредил 15 квадратных метров объекта. Возгорание ликвидировали силами 20 человек и с помощью 5 единиц техники. Сейчас принято решение оперативно подключить энергоснабжение к насосной группе, чтобы обеспечить циркуляцию теплоносителя и в течение 2-3 часов запустить котел. Соответственно, мы еще в ночное время сейчас поставим бригаду для того, чтобы в последующем эту котельную закрыть и объекты полностью переключить на котельную молодежную, которая была введена в прошлом году, строилась за счет
районного бюджета. Эта котельная передана на эксплуатацию в ГУП ЖКХ. По сути своей ОСАО должно было в этом году закрыться. Я думаю, что в течение 2 суток тепловые сети будут построены, и мы вообще все объекты переключим на новую котельную. Единый госэкзамен по литературе в 2020 году содержательно или структурно изменяться не будет. Как отмечает Рособорнадзор, это поможет выпускникам и педагогам при подготовке сосредоточиться на проблемных зонах, обозначенных при оценке результатов ЕГЭ прошлых лет. В целом, выпускники 2019 года успешно справились с заданиями. Общее число сдававших литературу составило почти 49 тысяч человек. Средний тестовый балл тогда составил 62,9. Наибольшую сложность базовой части ЕГЭ по литературе вызвали задания 9 и 16, вопросы на задание текста произведений и на знание средств художественной выразительности. Между тем, Якутия стала одним из лидеров страны во всероссийском конкурсе «Самый читающий регион» в 2019 году. Первое место заняла Белгородская область. Этому региону присвоено звание «Литературный флагман России». Лауреатами объявлены Якутия, Нижегородская область и Красноярский край. Конкурс организован Российским книжным союзом при поддержке Федерального агентства по печати и массовым коммуникациям. Ключевым проектом заявки от Якутии стала региональная сетевая акция «Сила книги», инициированная и организованная Национальной библиотекой. В этой акции участие принимали более 5000 якутян, в том числе и представители государственной и законодательной власти. Также при подсчете баллов учитывались законодательная поддержка чтения, инфраструктура чтения в регионе, фестивали в поддержку чтения и общий охват населения библиотечным обслуживанием. Торжественная церемония награждения лауреатов пройдет 14 ноября в рамках Санкт-Петербургского культурного форума. Фестиваль немецкого кино проходит в столичном кинотеатре «Лена» в рамках Дней Германии в Якутии. По мнению организаторов, этот вид искусства является неотъемлемой частью любой культуры. Были подобраны фильмы различных жанров и направлений, чтобы у якутского зрителя сложилось лучшее понимание немецкого искусства. Фестиваль продлится до 30 октября. Человек, который здесь учится русскому языку, смотрит немецкий фильм, это уже как много дает. Вот. Это во-первых. Потому что, конечно, вот, самое главное, если человек учится немецкому языку, это практика. Так как что вряд ли здесь много людей, которые разговаривают по-немецки, это хорошо, что тоже есть как немецкая культура, немецкое искусство, например, тоже немецкое исследование, так и так дальше. Мы будем проводить тренинг, межкультурный тренинг для студентов. В Якутской городской национальной гимназии начались осенние каникулы, но не все дети спешат покинуть стены учебного заведения. Там начали работу учебные оздоровительные лагеря. Всего 190 учеников из гимназий городских школ в течение нескольких дней будут заниматься по 15 направлениям, куда входят различные учебные дисциплины и спортивные тренировки. С ребятами будут заниматься не только учителя гимназии, но и инструктора ОМОНа, сотрудники общественных организаций, таких, например, как Дом музыкантов и юные исследователи. На местах уже провели собеседование и урок по противопожарной безопасности сотрудники Всероссийского добровольного пожарного общества. Помимо этого прошли занятия по музыке, а также киберспорту. Наши учителя занимаются с детьми по учебным предметам, как математика, алгебра, русский язык и иностранные языки. Это в виде учебно-тренировочных лагерей. И здесь наши дети питаются, получают трехразовое питание. И сегодня вот дети вполне очень довольны. Мы думаем, что это будут очень эффективные занятия и творческие, и по предметам тоже. К этому часу у нас пока вся информация. Спасибо за внимание и хорошего вам дня. Мы благодарим информационную службу новостей. И продолжим наш эфир, друзья. Сегодня состоится открытие коворкинг-центра «Параллель-62». И прямо сейчас на месте находится наш корреспондент Наталья Колесова. Наталья, доброе утро. Как проходит проверка, подготовка?
сегодняшнего Доброе мероприятия. утро, Максим. Доброе утро, Доброе, Евгения. доброе, Доброе Наталья. утро, Республика. Действительно, мы сейчас находимся во Дворце детского творчества, где сегодня после обеда в 2 часа состоится торжественное открытие Коворкинг-центра «Параллель-62». И несмотря на раннее утро, здесь подготовка идет полным ходом. Здесь присутствуют активисты городского движения «Юный горожанин». И они счастливы, что наконец-то сегодня открывается вот долгожданный коворкинг-центр. Да, ребята? Доброе утро. Доброе утро. Ну, как настроение, как спалось, как проснулись? Хорошо, да. Ну, рядом со мной стоит куратор муниципальной опорной площадки российского движения школьников Галина Прокопьевна. Галина Прокопьевна, доброе утро. Поздравляю вас с сегодняшним торжеством, можно так сказать, да? И вообще, как можно определить слово «коворкинг-центр»? Что это означает? Что из себя представляет этот центр? Еще раз доброе утро, дорогие друзья. Сегодня праздничный день в нашей большой стране Россия. Сегодня день рождения российского движения школьников. И в этот замечательный день наше городское детское движение «Юный горожанин» открывает коворкинг-центр. Коворкинг – это по-русски будет совместная деятельность. Вот в этом кабинете, где будут собираться дети, мы с нашим активом, да, ребята, в этом году планируем очень много мероприятий. И как уже говорили, что это будет совместная деятельность, будут здесь приходить не только актив наш, да, но весь, все городское детское движение. Ну, кому хочется, тот и придет, тот и здесь будет заниматься, создавать свои какие-то идеи, реализовать свои планы. И этот наш центр, коворкинг-центр, создан благодаря администрации города Якутска. Пользуясь случаем, моментом, мы говорим спасибо нашей администрации, да, ну и, конечно же, мы слова благодарности сегодня хотели бы сказать Якутское республиканское общественное движение «Воспитание всем обществом», председателем которого является наш директор Дворца детского творчества Мария Петровна Петрова. То есть двери центра открыты любому человеку, да, вот, детям, Да, подросткам, да, молодежи, да. тем, кто хочет реализовать свои творческие идеи. Да. Можно так сказать? Да, можно так сказать, потому что под городское детское движение «Юный горожанин» мы подразумеваем, что там все организации, все объединения, все самоуправления, все коллективные, творческие коллективы, все будут, это и есть движение детское, да, и они все придут сюда, кому, кто скажет, да, вот мы придем сегодня у вас, там у нас, дети скажут у нас, да, все, а здесь будут в основном, в любом доме есть свой хозяин, да, а хозяевами нашими будут, конечно же, наши активисты, да, ребята? Ну вот мы знаем то, что в сентябре этого года, да, 27 сентября, в День государственности республики, тоже открылся коворкинг-центр, но, как мы понимаем, это был уличный центр, да? Да, А это да, в чем отличие вообще как? Ага. 27 сентября, в День Республики Саха-Якутия, мы открыли коворкинг-центр. Это коворкинг-центры уличный, так как все лето, начиная с весны до осени, дети будут заниматься именно там на улице. Очень хорошая тоже палатка мы поставили, да, оборудование все есть, да, но это тоже благодаря гранту Министерства молодежи, администрации города Якутска и, опять же, повторяю, Якутское республиканское общественное движение «Воспитание всем обществом». А этот наш центр круглогодичный. Ага. Уличный, так понимаю, тогда от погодных условий зависит, Да, только в теплое время года. да. Ну, еще раз доброе утро, ребята. Я напоминаю, что у нас здесь находятся активисты городского движения «Юный горожанин», да, и я хочу спросить, кто может стать активистом этого движения?
Любой ребенок, который хочет показать себя как-то, хочет принести пользу своему городу, вот. Любой активист, любой вообще желающий. А вы чем занимаетесь? Расскажите про себя. В какой школе учитесь? И в этом движении сколько лет находитесь? Чем занимаетесь? Я учусь в кадетской школе-интернат, увлекаюсь боксом, более преклонение к спорту там идет. И в движении сколько лет находишься? Активистом являешься? В движении я нахожусь чуть больше месяца после лагеря «Океана». Ага. Ну, чем занимаетесь вообще в этом движении? В этом движении мы организовываем какие-то мероприятия, проводим благотворительные фонды, акции, придумываем новые идеи и активисты в городской деятельности. А сколько членов у вас в движении? Очень много. Если считать по школам, то может, примерно от 40 и более. Учебе не мешает? Нравится вам? Учебе не мешает и очень сильно нравится. Все, кто ходят, оставляют только положительные эмоции. Ну вот, ребята, коворкинг-центр называется «Параллель-62». И почему именно такое название дали? Сначала представьте, пожалуйста. Артаюка Фаял. Так вот, назвали «Параллель-62», потому что Якутск находится на 62-й параллели, скажем так. Представься, чем занимаешься, в какой школе учишься? Ну, я учусь в 31-й школе в 9 классе. И вообще, что делали вот здесь, какие работы провели в центре до открытия? До открытия пока никаких работ таки не было, потому как он только-только открылся, а в уличном уже ведь, как вы сами понимаете, в сентябре холодно, и никто таки посещать бы не мог. А в уличном были открытия? Открытие было, да. А вы участвовали, да? Нет. Нет, я скорее приходил как зритель. Доброе утро. Савинов Айсан, школа ИГТ. Я сам занимаюсь с хаквеном, и поэтому я так-никак уже знаю, что такое активизм. Я состою в детской организации Тюмень нашей школы, поэтому я уже проводил мероприятия в своей школе, был ведущим и т.д. и т.п. Молодец. Доброе утро, меня зовут Неустроева Саяна. Я учусь в 8 классе в 31-й школе. Я тоже являюсь активистом тоже недавно, тоже чуть больше месяца. Нравится? Да, очень нравится. Какие у тебя идеи, планы творческие, может быть? Не знаю, я думаю, мы будем организаторами всяких мероприятий, да. Спасибо. Галина Прокопьевна, вот мы видим, что здесь совершенно новая мебель, да, оборудование. На какие средства были приобретены, так скажем? Вот это столы, стулья, полки наши, да, вот даже рисунок, да, светодиод. Это были приобретены на грант. Ага. И вот еще раз повторяю, Якутское республиканское общественное движение воспитания всем обществом, да, это выиграли грант Министерства молодежи, да, и вот на 210 тысяч, и вот сделали вот такой центр. И сегодняшний анонс делаете, да, в 2 часа у вас будет торжественное открытие. В рамках мероприятия что еще? Какие мероприятия будут? Дорогие друзья, жители города Якутска, Республики Саха-Якутия, дорогие наши ребята, мы сегодня всех приглашаем на наш фестиваль, который называется «Детский фестиваль «Юный горожанин». В рамках нашего фестиваля пройдут очень много мероприятий, и наш фестиваль начинается с 2 часов. И в 2 часа вы приходите во дворец детства, заходите со стороны концертного зала, там будут вас зарегистрировать, потом будут
игры на знакомство, на сплочение. С 3 часов начинается большое учредительное собрание, то есть конференция нашего детского движения, где мы утверждаем устав нашего движения, выберем председателя, выберем совета нашего, да, и открываем торжественно наш коворкинг. Ждем очень много наших ветеранов, активистов нашего движения, да. И потом уже будут мастер-классы от многих разных знаменательных людей. Галина Прокофьевна, вам спасибо за информацию. Вот такой замечательный центр, коворкинг-центр сегодня откроется в столице республики. А мы вам желаем удачной работы, успехов во всем. И у нас все, дорогие друзья. Я передаю слово коллегам. Максим, Евгения. Наталья, спасибо, это было очень информативно. Вот такие хорошие новости. Ну а пока мы слушали Наталью, к нам в студию подошли гости. Давайте, Максим, к ним присядем. Давайте. Доброе утро. Доброе утро. И тема нашего разговора сегодня Всемирный день борьбы с инсультом. И у нас в гостях Алена Никитина, директор Республиканского центра медицинской профилактики. И Татьяна Яковлевна Николаева, доктор медицинских наук, заведующая кафедрой неврологии Медицинского института Северо-Восточного федерального университета, главный внештатный невролог Министерства здравоохранения Республики Саха-Якутия. Доброе утро. День борьбы с инсультом. Для чего его, извините, для чего его празднуют, отмечают сегодня? Я отвечу. Да, в 2004 году Всемирная организация здравоохранения объявила инсульт глобальной эпидемией. Надо сказать, что инсульт встречается во всех странах мира и уносит миллионы жизней. В среднем за год умирает где-то около 7 миллионов человек от инсульта во всем мире. Да? И эта инициатива была поддержана всеми странами, естественно. И в 2006 году была организована Всемирная организация по борьбе с инсультом. И 29 октября был объявлен Всемирным днем борьбы с инсультом. И в этот день мы, конечно, рассказываем об этом заболевании и рассказываем о том, как его избежать, о первых признаках инсульта. В общем, информация населения – это вот и привлечение внимания к этому тяжелому заболеванию – одна из задач этого дня. Ну что ж, это важная информация, действительно. Алена, расскажите, какие признаки инсульта, да? Допустим, если я какой-нибудь соседний человек, не дай бог, какие-то проявят признаки. Да. И что делать? Вы знаете, на самом деле эти признаки всем известны, но я бы все-таки хотела передать Татьяне Яковлевне, как говорится, профессионалу, чтобы она более, как сказать, конкретно... Да, это очень важный вопрос, потому что мозг – это время. Необходимо вовремя распознать это заболевание, вовремя оказать помощь. Счет идет на секунды, на минуты. И есть так называемый тест, фаст-тест называется, да, когда любой рядом оказавшийся человек, не специалист, может распознать первые симптомы инсульта. Фаст – это face, лицо. То есть, если вы заметили, что у человека опустился угол рта, асимметрия лица возникла. То есть, как бы перекосило. Да, можно сказать и так, да, попросить человека улыбнуться. Второе, arms – это конечности, рука. Если у человека ослабела рука, то это тоже нормально. Да, обычно половина тела поражается при инсульте, да. Вот дальше speech, речь. Если нарушилась речь, или человек не понимает, что вы говорите, или не может ответить на простой банальный вопрос. И тест, тайм, это время. Надо незамедлительно вызывать скорую медицинскую помощь. То есть, по идее, это как необходимые нормы оказания первой помощи. Каждый человек должен выучить вот эти 4 пункта. Да? Первые признаки инсульта. Какой-то перекос лица, да, то есть, когда ползет уголок, когда человек не может улыбнуться, наверное, симметрично. Да, попросить человека показать зубы, в такой ситуации улыбнуться. То есть, не ждите, что у человека, у которого сейчас происходит приступ инсульта, что его там колотит или как-то трясет. Он сразу сознание потеряет. Это тихо, это происходит тихо, да? Нет, это всегда происходит остро, это острое состояние, это катастрофа. Поэтому, например, человек в любом публичном месте, если он присел, ему стало нехорошо, надо подойти, спросить его, да, попросить поднять руки там, спросить его имя, как он себя чувствует.
Да, причина Ну, вот, инсульта. может быть, какие-то профилактические работы можно провести над собой, или вообще как следить за собой, чтобы у тебя не было инсульта? Как предупредить инсульт? Да. Ну, во-первых, надо сказать, что предупредить инсульт можно. И есть несколько таких рекомендаций, да, когда человек, как сказать, в возрасте. Обычно инсульт случается в возрасте после 50-65 лет, да, но нередко инсульт может возникнуть Ну, говорят, что и у он молодых молодеет, людей. да. Да. Ну, не то, что у молодеет, инсульт у молодых был всегда. Даже в детский инсульт есть, перинатальный инсульт есть. То есть в любом возрасте может случиться инсульт, но у пожилых людей он бывает чаще. Пожилые предрасположены. Чаще, да. И у молодых людей причины инсульта абсолютно другие, чем у пожилого человека. У пожилого человека, если он гипертоник, если у него атеросклероз, ясно, понятно, что у него может случиться инсульт. А вот у молодых людей причины инсульта, они такие завуалированные. Ну, например, у человека аневризма сосудов головного мозга. Пока она не прорвется, диагноз поставить очень сложно. Или тромбофилия. Хорошо. Очень много причин, да, и вот вы в начале нашей беседы сказали, что главная цель проведения вот этого дня борьбы с инсультом, это информатизация, наверное, населения. Ален, ну вот какие у вас сегодня по программе мероприятия? Ну, я бы сказала, не информатизация, все-таки информирование населения, для того, чтобы наше население, так сказать, больше знало о причинах и как можно все-таки профилактировать данное очень тяжелое, грозное заболевание. Ну, во-первых, хочу сказать, что во всех медицинских организациях республики будут проводиться различные мероприятия. Это и круглые столы, это лекции. То есть формат проведения может быть абсолютно разный, и, естественно, для разных категорий. То есть дети, там, взрослые и так далее, коллективы. Хочу сразу сказать вот то, о чем говорила Татьяна Яковлевна, что все-таки даже это грозное заболевание можно предупредить, если вести здоровый образ жизни. Ну, это естественно. Да, мы об этом на самом деле не устаем говорить. Мы это профилактологи, те люди, которые как раз, так сказать, призваны этим заниматься. То есть те банальные вещи, о которых мы говорим всегда, да, это как бы 4 основных блока. Это здоровое, рациональное, так скажем, питание. Без излишеств. Да, без излишеств. Это физическая активность. Но мы сейчас стали все-таки говорить, так сказать, умеренная физическая активность, то есть, как говорится, без фанатизма, да, собственно говоря. Значит, это отказ от вредных привычек. Это, да, снижение употребления алкоголя. И вот то, о чем мы сейчас постоянно и очень много говорим, это обязательное снижение, даже не снижение, я бы сказала, отказ, исключение от табакокурения. К сожалению, табакокурение это очень часто вызывает, является основной причиной инсульта, потому что влияет на сосуды. Поэтому мы хотим пожелать всем нашим слушателям здоровья, будьте здоровы, берегите себя. Ну что ж, спасибо большое, что пришли сегодня, нам рассказали. Ну а мы уходим на рекламную паузу. Друзья, не переключайтесь, после рекламы у нас будет еще больше интересной и актуальной информации. Будьте с нами. Сайылык тайылла илик табырына. Ол сайынгытын, қатылық қытыннады. Сүлүхүннәк таптал. Эргилли. Сәринне төрдүс күнүттен. Кырақтарын көттер жоқтар, Сетті күн, абаға балағана, реалити-шоу. Большая зимняя распродажа в салонах «Торнадо». Парки, пуховики, эко-шубы, огромный выбор и скидки до 50%. «Торнадо». Утепляйтесь красиво.
МРТ Total Body. Это комплексное обследование головы и тела. Находит мельчайшее нарушение или опухоль в организме, тогда, когда нет еще никаких симптомов. Пока цена подъемна и легка, купи квартиру от ДСК. Успей купить по стартовой цене в строящемся жилом доме по улице Полины Осипенко, АО ДСК 33 13 28. Доброе утро, друзья! Вы смотрите программу «Новый день», и мы продолжаем наш эфир. Каждый родитель наверняка озабочен воспитанием своего ребенка и развитием его ума. Да, действительно, говорят, а после 3 уже поздно, поэтому нужно успевать вкладываться. Да. И есть всякие разные методики на развитие ума у ребенка. Мы подготовили к вам сюжет. Посмотрим, давайте. Для первого задания мы подготовили с Чагалом 4 палочки. У него 4 палочки, у меня 4 палочки, да? Чагал, смотри внимательно. Сейчас я из этих палочек складываю фигуру. Твоя задача запомнить и повторить ее, хорошо? Так, все, открываем. Похоже? Похоже, отлично. А когда у ребенка фигура получается с первого раза, мы добавляем количество палочек. Для следующего упражнения нам понадобится 2 ручки и листочек бумаги. А вот это упражнение можно использовать для развития наглядно-образного мышления. Ага, давайте посмотрим. Смотрите, я здесь рисую. Что это? Круг. Ага, сейчас смотри, этот круг я дорисовываю, добавляю к нему детали. Что у нас получилось? Солнце. Угу. Здесь рисуем еще один круг, а теперь ты дорисуй. В этом задании мы с Чагылом дорисовывали круг в разные предметы. То есть ребенок обобщает свой жизненный опыт, он включает свою наблюдательность. Круглые вещи, которые он когда-либо видел или которые только-только заметил. Смотрите, здесь у нас нарисовано солнышко, это у нас лампа, чашка, мячик, это у нас дартс, то есть игровое поле для дартса и часы. А сейчас мы с вами посмотрим упражнение для развития наглядно-действенного мышления. То есть это упражнение, когда у ребенка есть перед собой образ, который ему следует повторить. То есть, например, в нашем случае сложить квадрат такой же формы из вот таких вот фигурочек. Вот такие несложные, но очень полезные упражнения можно провести с ребенком. Так что отложите гаджет в сторону и позанимайтесь с вашим малышом. Но мы, друзья, продолжаем. Наверняка у вас в жизни случалась такая ситуация. Вы едете отдохнувшие и довольные из отпуска, полный багаж гостинцев, и приходится переплачивать. Следующий сюжет как раз для вас. Мы дадим вам лайфхак, как провести багаж в ручной клади, при этом не переплатив и не нарушив требования авиакомпании. Эксперты опросили 11 тысяч пользователей и выяснили, что 39% пассажиров при регистрации на рейс надевают самые тяжелые и объемные вещи на себя, а в самолете убирают их на багажную полку. Также путешественники рассказали, что берут в дорогу верхнюю одежду со множеством карманов и складывают в них нижнее белье. Некоторые опрошенные прячут мелкие вещи в капюшон, а крупные, например, свитер, оборачивают вокруг шеи как шарф. Одна из туристок рассказала, что при регистрации на рейс спрятала ноутбук за спину в джинсы, чтобы пройти весовой контроль багажа, а после переложила гаджет в сумку. Почти четверть опрошенных сообщили, что возят компрессионные пакеты и пользуются специальным насосом. Так проще уместить вещи в рюкзак. Чтобы уменьшить вес и количество баночек, многие путешественники покупают контейнеры для линз и переливают в них крема. Такого объема как раз хватает на 1-2 недели отпуска. Родители, путешествующие с детьми, складывают вещи в карман коляски, которую можно провозить бесплатно. Некоторые туристы берут в путешествие старые вещи и выбрасывают их в конце поездки, чтобы в сумке осталось место для покупок. Грязную одежду, сувениры и прочие покупки некоторые обычно отправляют домой
собой по почте. Это выходит на 200-250 рублей. И лишь 20% пользователей сообщили, что у них нет секретов перевозки большого количества вещей в ручной клади, а при необходимости они заранее оплачивают свой багаж. Друзья, мы снова в эфире. В эти дни Ассамблея народов Республики Саха-Якутия празднует свое 25-летие. В связи с этим сегодня у нас в студии вот такие колоритные гости. С радостью представляю Ирина Стрекаловская, руководитель Центра национальных культур Дома дружбы народов имени Кулаковского. С не меньшей радостью представляю Настю Куличкину, член правления Ассоциации эвенков Республики Саха-Якутия, ведущий специалист по фольклору малочисленных народов Севера. Доброе утро, поздравляем вас с вашим праздником. Доброе утро Доброе всем. утро. Итак, расскажите, какая программа ожидает нас? Ну, программа очень обширная. С 1 по 10 ноября у нас пройдет 25 мероприятий, посвященных 25-летию Ассамблеи народов Республики Саха-Якутия и открытию 40-го творческого сезона Дома дружбы народов. Мы подготовили для наших жителей, для наших зрителей с 1 ноября мероприятие. 1 ноября мы пишем в 11 часов утра этнографический диктант. Мы его пишем уже 4-й раз и надеемся, что найдутся люди, которые захотят прийти и проверить свои знания о культуре, о традициях народов, которые проживают в России. Мы всегда находимся в лидерах по этнографическому диктанту и надеемся, что в этом году мы тоже хорошо напишем в 11 часов утра 1 ноября. В этот же день, 1 ноября, у нас состоится второй межнациональный конкурс красоты и таланта «Этнокраса-2019». Наше национальное культурное объединение представили 14 девушек разных национальностей, которые будут принимать участие в этом проекте. Это девушки покажут знание своего родного языка, как они умеют играть на народных инструментах, какие традиции, обряды они знают своего народа, ну и, конечно, представят свой национальный костюм. Я думаю, это будет 14 девушек, да, это будет одно из самых ярких мероприятий нашей декады. 2 ноября – основной день нашего празднования 25-летия Ассамблеи народов Республики Саха-Якутия. В этот день с утра мы начнем форум «Единство народов. Путь к процветанию России». И именно вот в 16 часов у нас начнутся очень яркие мероприятия. Это интерактивные площадки. Площадка народного творчества и промыслов, площадка гостеприимства, где народы представят свою национальную кухню. Такое, как большая ярмарка, да? Большая ярмарка. Также будет очень интересная выставка, которая привезена с Владимирской области. «Народный стиль» называется. Оттуда привезли народные костюмы народов России. Вот эта выставка будет. Также я хочу и 3 ноября у нас тоже шикарное большое мероприятие. Это открытие 40-го творческого сезона. И это концерт большой наших коллективов, который называется «Содружество талантов». Ну и, конечно, мы увидим все наши самодеятельные народные коллективы, которые живут в Доме дружбы народов. Ну вот получается, на ближайшие выходные, пятница, суббота, воскресенье, полнейший аншлаг. Да. Надо покупать билеты, надо ведь наверняка покупать уже билеты, разбирают, надо да? прийти. Мне кажется, каждый житель найдет для себя что-то очень интересное, окунется вот в мир народов, которые все будут в национальных костюмах, все будут петь свои песни. Это же очень красиво, когда собираются все традиции, все народы республики. Но я знаю, что представители ассамблеи люди очень дружные, обычно просто как большой праздник, очень весело. Да. Но, Анастасия, я знаю, что и коренные малочисленные народы наверняка в грязь лицом не ударит, вы наверняка приготовили большую программу. Вот чем порадуете? Да, конечно, коренные малочисленные народы у нас всегда тоже очень активные вот на всех мероприятиях Дома дружбы народов имени Кулаковского. Вот 1 ноября в конкурсе «Этнокраса-2019» у нас участвуют 3 девушки. Это Даяна Захарова из села Себянкёль Кобяйского района, Кристина Ильина из села Черский Нижнеколымского района и Анастасия Кириллина, эвенкийка из Оленёкского улуса.
Вот девочки, они подготовили шикарные обряды, номера, танцы, песни, костюмы им выслали свои родные. Вот очень Они такие- представители разных Да, национальностей. вот Кристина, она юкагирка, Настя, она эвенкейка, а Даяна, она эвенка. Вот получается, они будут своих Вот красивых... они уже чисто разговаривают, да, на своих Да, они языках? носители языка, они будут говорить. То есть можно они... прийти, да. послушать, как Да. звучат вот эти А вот мне редкие интересно, языки. где можно обучиться этим языкам? Ну, здесь в Якутске у нас проходят курсы, школа языков, родных языков. Это Коренных вот проводит, малочисленных народов, да? да, это проводит у нас Национальная библиотека имени Пушкина. И там есть специальный график, изучают 3 языкам: эвенскому, венкийскому и кагирскому. Вот, это Насколько они сложны? сложные, на самом деле, очень сложные, но тем не менее, если есть большое желание, можно научиться. В принципе, я сама родилась в городе Якутске, не была носителем, но потихоньку как уже учить. И не только я, и мои дети тоже. А вот сама. скажите вот «доброе утро» на эвенкийском. А я Тымани, Менду Гиркел. Мягкий, мягко Как здорово. звучит. Ага. Ну и дальше что у вас еще Да, будет? у нас еще будет проект очень хороший. Вот 2 ноября у нас в рамках интерактивной этноплощадки состоится фестиваль национальных северных игр, называется «Живая энергия северных игр». Мгм. Этот фестиваль мы проводим уже в 4-й раз вот нынче, да, Мгм. и обычно участвуют школьники и студенты. Вот на этот раз у нас будут это школьники с 4 по 6 классов. Мы уже обращались к разным школам, у нас есть постоянные партнеры, которые принимают участие. Это 33-я школа, Где 38-я пройдет школа. эти Это соревнования? проходит у нас в Доме дружбы народов в балетном зале 219. Вход свободный, можно прийти посмотреть, как играют, какие национальные игры есть у наших народов. Просто хорошо провести Да. с ребенком. Да, и вот у нас команда есть. Кроме того, у нас еще и 7 ноября будет большой проект. Это у нас называется «Благословение древней земли». Здесь мы покажем красивые обряды каждого народа. Например, юкагиры покажут обряды, связанные с рыбой, эвены покажут обряды, связанные с охотой, эвенки покажут свадебный обряд. Русские арктические старожилы, они тоже приравнены к коренным малочисленным народам. Они покажут обряд родины, то есть как начинаются там роды, да, вот очень интересный обряд. Чукчи покажут обряд перекочевки, приманивания стада к стойбищу. Очень интересные номера будут, песни, танцы, конечно, будут северные круговые танцы, хороводы наши. Ну, это будет все 7 ноября, Да, вот эти 7 обряды. ноября в Большое течение, спасибо, что пришли, что поделились. Еще раз вас поздравляем с вашей датой. Ну и будем планировать заглянуть к вам на выходных. Да. Спасибо, мы ждем вас очень. А мы переходим на рекламу. Кырақтарын көтер жоқтар, Сетте күн. Абаға балағана. Реалити шоу. Сайылык тайылла илик табырына. Ол сайынгытын. Қатылық қытыннада. Сүлүхүннәк таптал. Эргилли. Сәринне төрдүс күнүттен. В торговом доме СРБК шикарная греческая соболиная шуба по очень приятной цене. Роскошь стала доступней с РБК. Уважаемые жители республики, не упустите возможность приобрести новые квартиры на улице Строителей в городе Якутске. Звоните 459-359. Этинни кискүнигер кеhe алта частан саха циркатыгер эстрада хулустара уанна саха цирк артыстар кыттылах иға мақталген улахан концертке ыңырабыт. Кири билеттеринен көміс оңохуктар оньон оқтара. Оған барыға. Сәтенне онус күнігер. Истейду баяны мұратын бірайық күнді көрәтчілерін аяр жылын сағылыр бастығы концертігер ыңырат. Баянынан ыры тойы көр күлі жора кейхеті. Сәтенне тоқсыз күнігер. Өксөкүлі қатының культура кейнігер. Кейін сиренен телеге сылжар бастың рыгыттар бұд. Bir кемге, bir сирке. Бастақы қар концертный программаға. Түм сүйіқтірі.
Тема нашего разговора – молодежный общественный форум «Вектор». И у нас в гостях Александр Сусоев, первый заместитель министра по делам молодежи и социальной коммуникации Республики Саха-Якутия. И Виктор Белостоцкий, организатор форума «Вектор», руководитель направления «Вектор» развития молодых предпринимателей. Доброе утро. Доброе утро. Вижу, Доброе что вы утро. уже в настроении. Да. Ну что ж, чему способствует вот вообще, что такое в направлении «Вектор»? Скажите. В целом это молодежный форум, называется «Вектор». Он будет проходить по 22 направлениям работы молодежной политики. Вот мы сейчас расширяем работу министерства и будем работать, допустим, с молодыми предпринимателями, с молодыми семьями. У нас будет вектор развития молодых новаторов и так далее. Вот таких будет 22 направления. Раньше вот такого не было, и мы считаем, что наше министерство в этих направлениях должно работать и помогать другим министерствам, чтобы они у себя вот имели молодежные советы. Да. Виктор, а что ожидает участников форума? Ну, участников форума ожидают, во-первых, это огромная корпорация, да, то есть я как руководитель направления молодых предпринимателей передам весь свой огромный общественный опыт. Я на данный момент лучший молодой предприниматель Республики Саха-Якутия, вот был форум предпринимателей, также потом выиграл дальневосточные соревнования и сейчас поеду в конце ноября защищать свой IT-проект в Москву, то есть на форум лучших предпринимателей России. И вообще, то есть я воспользовался за свою деятельность предпринимательскую всеми мерами поддержки предпринимателей. То есть я съездил на все экономические форумы в рамках с республиканским правительством, как молодой предприниматель. А я открыл IT-компанию, воспользовался всем тем, что дает наша республика. Это достаточно много на самом деле. Сейчас вообще золотая эра предпринимательства. И я считаю, что в нашей сессии мы, как молодые предприниматели, должны носить какие-то предложения конкретные. То есть мы, уже никому не интересно отчеты и так далее, особенно предприниматели. У нас очень мало времени. И я хочу, чтобы, допустим, на моей площадке были такие предложения, как по субсидированному интернету. Допустим, интернет в Москве намного дешевле, чем в Якутии для юридических лиц. И это уже корреляция разная бизнеса. То есть мы там, а Ростелеком, как государственная компания, же может в рамках какой-то акции предоставить возможности для подключения молодых предпринимателей. Также, допустим, мы с организаторами, с Александром обсудили, что возможно создать такой сервис, где молодые предприниматели, молодые общественные деятели могут создать площадку по взаимодействию с друг другом, то есть сами ставить на следующий год предложения, то есть голосовать за них, и тогда уже Министерство молодежи и Министерство предпринимательства может коррелировать свои программы под то, что хочет общество, молодежь, и это тем самым я считаю, что в нашей так республике очень сильное общественное движение, да? Да, у нас и развито, да. мы как раз это все идеи, они будут идти именно не сверху вниз, а снизу вверх, и то, что нужно обществу. То есть это получается, и это по всем площадкам так будет проходить. Александр, ну часто к вам вот молодые предприниматели такие напористые, снизу вверх обращаются со своими идеями? Совершенно верно. Наша задача поддерживать молодых, и мы должны создавать условия, чтобы они нашли себя, быстро социализировались в эту жизнь, и тогда и будет в целом поддержка молодежи, их развитие. Вы знаете, что предпринимательство это у нас в приоритете, и вот налоговые поступления, создание новых рабочих мест. То, что нужно республике, общественности, вот этим наше министерство должно заниматься, и мы будем этим заниматься. А вот какие отличия у форума «Вектор»? Принципиальные. Да, принципиальное отличие то, что у нас будет расширенная работа, понимаете? 22 направления, очень по всем сферам деятельности, которые касаются молодежи. Вот молодыми семьями мы обязательно должны заниматься. Их проблемы, их задачи. Вообще, почему наши молодые ребята перестали много рожать, да? Почему они опять наблюдается спад? Тоже наблюдается спад, и мы, Министерство молодежи об этом должно думать и решать эти проблемы. Надо проводить работу по рассказывать, говорить ребятам, что надо рожать, понимаете? Нас должно быть больше. Смотрите. Раскрыть людей как в виде этом, деятельности. Куда подойти, мы должны во сколько, работать. если у меня накопилось вопросы, как у семейного человека, есть желание проконсультироваться у предпринимателей, перенять опыт? Скажу о том, что может принять участие любой молодой человек от 14 до 30 лет. Но очень большие предложения, много предложений поступило от районов и хотят увеличить возраст до 35. И мы это сделали, пошли навстречу. И вот сейчас любой молодой человек, который по 22 направлениям имеет интерес какой-то, может зарегистрироваться в АИС «Молодежь». АИС – это интернет-площадка, в Гугле наберите, сразу выйдет. И может зарегистрироваться и прийти на наш форум. Там есть перечень. 1 ноября и 2 ноября. Я бы вообще подчеркнул то, что АИС «Молодежь» – это федеральная площадка, Росмолодежи, это федеральное агентство по делам молодежи. И то, что включен «Вектор» туда, наш форум, это огромная большая победа.
То есть и там будет 20 направлений, ты выбираешь, какое тебе более близко, и там вся контактная информация организаторов. По своему направлению могу сказать, что 1-2 ноября будет открытие ВСУФУ на Белинского, а потом будет работа в точке кипения. Приходите, обсудим все предпринимательские вопросы, которые есть у вас, прокачаем. И надеюсь, что вы уйдете из госслужбы, займетесь бизнесом. Ну, это всегда. Вот формат, да, вот этого мероприятия какой будет? И вот смотрите, у нас будет не только разговоры, ну, не пустые, Вы будете давать инструменты. Да, мы конкретно даем ребятам возможность себя реализовать и говорить о тех проблемах, которые сегодня стоят. Вот если ребята сами не будут говорить, никто об этом не будет говорить. Поэтому я всегда им говорю, будете молчать, проблема не будет решаться. Цель будете раскрыть, говорить, да, человека. да, будут движения. Под лежачий камень вода не течет. Поэтому вот это мы должны все понимать. То есть, смотрите, получается, будет децентрализовано. То есть, кроме меня, есть еще 21 лидер по всем направлениям, которые сказал Александр. И он со своим оргкомитетом составит такую программу, которая именно им интересна. Там есть КВН, есть киберспорт. И они все на своих площадках будут работать, а потом все предложения, вопросы, все разойдут в резолюцию, и мы потом передадим Александру как первому По сути, заместителю министра. Александр, если у меня, как у молодого предпринимателя, есть вопросы, какие-то проблемные моменты или, наоборот, предложения идеи, я иду, регистрируюсь и Участвуйте. выступаю, Да, участвую. совершенно бесплатно. Мы для всех делаем очень доступное направление и для всех бесплатно. Кроме этого, скажу о том, что будут гости из 6 регионов Дальнего Востока. Кроме этого, будут федеральные гости. Будут депутаты из других регионов, мои коллеги, мои знакомые, которые профессионалы в своем направлении. Поэтому будет очень интересно и с гостями пообщаемся, потому что когда мы варимся не только у себя в соку внутреннем, да, это не есть хорошо тоже. Поэтому мы должны общаться с московскими коллегами, с ребятами из других регионов. Тогда будет реальное развитие, обмен информацией, мнениями, обучение, идеями. действительно, повышение Поэтому уровня. мы вот это тоже предусмотрели. Виктор, почему вот вы решили заняться предпринимателем все-таки? Расскажите немножко. Знаете, я был обычным северным мальчиком, я приехал со Среднеколымска, учился в 21-й школе, и у меня первый мой бизнес – это продажа чубаков в доме быта. Я после школы шел, продавал чубаки, и на этом зарабатывал. То есть я уже, получается, это у меня был 7 класс, 2000 год, уже 19 лет занимаюсь бизнесом, и я вот вел такую деятельность. И сейчас я директор IT-компании, одной из самых крупных, динамично развивающихся. Да, от чубаков, да? До чубаков, да, это Какой замечательный путь. такой стартап. Большое спасибо, что пришли, поделились своими хорошими новостями и опытом. Друзья, но если вы хотите совершить большой скачок от маленького бизнеса до большого, участвуйте в форуме. Да. А далее давайте опять вспомним погоду на сегодня. В центральных Улусах -8, -17, днем -4, -7. В Заречье -8, -20, днем -5, -10. В Южных Улусах -10, -11, днем -3, -4. В Вилюйских -15, -18, днем -5, -6. В Нижнеленских -9, днем -8. В Западных -14, -17, днем -7, -9. В Колымо-Индигирских -14, -26, днем -5, -23. В Янских -21, -29, днем -19, -22. В северо-западных -17, -21, днем -15, -20. В Якутске в 6 часов утра давление 749, небольшой снег, ветер юго-восточный 3,8 метров в секунду. Температура воздуха ночью -10, -12, днем ожидается -5, -7. Ну что ж, вот такая отличная погода сегодня. Мы продолжаем. У нас под занавес нашей передачи прекрасная девушка пришла в гости. Посмотрите, познакомьтесь. Алена Агафонова, абсолютная чемпионка Ленинградской области и бронзовая призерка Северо-Западного округа в категории фитнес-модель. Алена, доброе утро. Про ваши победы уже писали в соцсети, были материалы. Ну, расскажите, как вы попали на вот эти результативные для вас соревнования, из каких этапов они состояли и чем надо было удивить судей? Как прошли выступления? У меня просто тренер, он является тренером Санкт-Петербурга, и, соответственно, он предложил мне выступать на этих соревнованиях, а так как осенью, к сожалению, в республике не проходят соревнования по бодибилдингу, мы решили, что все же будем выступать в Санкт-Петербурге. Плюс ко всему,
А Северо-Западный округ считается одним из самых тяжелых соревнований, и эти соревнования называют по-другому, как репетиция перед Россией. Ну вот сейчас у нас в кадре идет фотографии с ваших вот этих вот выступлений. Вы просто шикарно выглядите. Спасибо. И получается, чтобы выйти на эти соревнования, мы готовились 8 месяцев. В январе мы начали, и 22 сентября я стояла уже на соревнованиях Ленинградской области, где стала абсолютной чемпионкой. А вот расскажите, как вы готовились? Вот, Да, конкретно. Вот да, конкретно, 8 месяцев, что вы делали, чтобы быть такой красавицей? Я в январе месяце весила 65 килограмм, я была достаточно такая большая. Ну, как большая, по моим меркам большая. Многие девушки сейчас тихо плачут. Да, по моим меркам я была большая. Вот, ну и все. Он мне расписал полностью питание, составил мне тренировки, и все 8 месяцев, получается. Я тренировалась, каждый день питалась, не пропустила ни одной тренировки, не съела ничего лишнего без контроля своего тренера. И, соответственно, вот мы пришли к такому результату. Вот вы фитнес-тренер, так? Да. Допустим, если, ну, неважно, мужчина или женщина, да, примерно вашего роста, скажем так, да, но имеет 100 килограмм веса. И никогда не занимался спортом. Есть шанс выглядеть Да, так? Конечно, вот, да? конечно, есть Что шанс. делать нужно? Что С нужно чего давать нужно человеку питаться? сделать, чтобы достигнуть Питание, этих Да, нужно правильно питаться, правильно тренироваться, и все придет. Главное — дисциплина. То есть, если не будет дисциплины, самодисциплины, да, то вряд ли можно чего-то достичь. Вот. Если есть желание огромное, я считаю, что можно достичь всего, чего угодно. Хорошо. Если главное это питание, с чего должно начинаться утро? Завтрак. Правильный завтрак? Да. Какой? Ну, мой, например, правильный, идеальный. С колбасой подойдет? А почему? Нет, без колбасы, конечно, можно сделать из грудки, например, пастрому, да, свою собственную. Можно просто грудку сварить, если, допустим, не можете без бутербродов. Мой идеальный завтрак состоит из овсяного блин. Вот, я делаю его с сыром, с бананом, с арахисовой пастой на гриле. Это вот самая моя любовь большая. Можно кашу, то есть все что угодно можно придумать. Можно Я знаю, что бодибилдеры не голодают, это точно. Нет, да? мы очень много едим. Ну а что думаете по поводу высказывания «женщине не идут мышцы»? Но вот как раз-таки категория фитнес-модели, она придумана для того, чтобы девочки видели, что занимаясь спортом, вы можете выглядеть красиво, женственно и эстетично. Вот как раз-таки раунд в купальниках, то есть первый раунд это раунд в купальниках, второй раунд это раунд в платьях. Раунд в платьях придуман для того, чтобы показать, что спортивная девушка может выглядеть красиво, да, что вот этих вот огромных мышц, потому что вот люди видят слово бодибилдинг, и для них это Видят все. от Шварценеггера в У них голове. начинается: о боже, она там перекачалась, она сидит на стероидах. Я кроме как протеина, который просто обычный белок, ничего вообще не пила, не знаю, не колола, да, ну как бы тут смысла нет, да. Ну, я думаю, обычно наши телезрители видят вас, вы прекрасная женщина. я маленькая, да, и вешу там, соревновательный мой вес был 49 килограмм, то есть... Ну, Максим. 49 килограмм. Да, вообще изящная девушка. Алена, мы заканчиваем нашу беседу, но все-таки хочется спросить самый главный вопрос. У вас скоро новые соревнования в Риге. Да. Как настрой? Хороший. Ну, Готовы побеждать? Да, но у нас цель, конечно, попасть в топ-6. Вот, мы улетаем, получается, 15 ноября на чемпионат мира и планируем всех победить. Ну что ж, Алена. Мы желаем успехов. Победите. Я думаю, что вы этого достигнете. Да, спасибо вам. Ну что ж, друзья, вот такая отличная Алена, вот такая радостная. Хорошие гости, хороший эфир. Хочется попрощаться. Да, пожелать вам отличного дня на сегодня. Мы заканчиваем наш эфир, и после нас встречайте наших коллег. До свидания.